Так, всем доброго времени. Проблемка. Клиент приехал с жалобой, что по утрам очень сильные стуки в двигателе. Прям характерные такие жесткие стуки в двигателе. Короче, приехали, оставили машину. На холодную сильные стуки, на горячую такие средние. Ну или вообще их нет. Короче, приехали, оставили машину. Машина постояла, остыла. Я ее завел. Жесткий стук. Ну, то есть в районе вот головы. Как будто разрегулированные клапана. Ну, клапанов здесь нет. Здесь компенсаторы стоят. Ой, клапанов нет. Регулировки клапанов нет. Здесь стоят гидрокомпенсаторы. Какое было принято решение? Я много раз на разных машинах, и на дизельных, и на бензиновых, встречал такую проблему. И всегда советую владельцам, прежде чем менять эти гидрокомпенсаторы, потому что они стоят недешево, на некоторых автомобилях очень даже недешево, залить химию, потому что во многих случаях, то есть из 100% случаев, процентов 70-75 помогает. Ну, те, у которых есть деньги, им как бы ровно, они хотят, чтобы было идеально. Меняем все, меняем, мне это без разницы. Как бы те люди, которые хотят немножко сэкономить, сделают эту процедуру. Значит, здесь не только, не то, что химию залить, надо знать еще просто какую лить. Значит, один раз как-то я попробовал вот эту химию хадовскую. Она заливается, на самом деле их очень много, что работает, что не работает, то есть надо понимать еще, что лить. Значит, эту можно наливать, если вы ее часто наливаете, часто, то есть при каждой замене масла наливаете, то залили 15 минут, поработала машина, слили. Если вы давно в двигатель ничего не лили, наливаете, проезжаете на ней 150-200 километров. Максимум, больше нельзя, потому что разъедает сальники. Это уже я испробовал один раз. Заливаете в масло старое, проезжаете 150-200 километров. Потом, после этой химии, это чисто мой такой метод. И много раз, я вам говорю, это помогало. Значит, клиент приехал, я ему залил, вот он отъездил уже 200 километров. Теперь, после этого всего, надо залить 50 грамм керосина на литр масла. Заводим машину, 15 минут, сливаем. Почему керосина? Потому что в керосине содержится этот парафин вроде бы, если не ошибаюсь. Парафин — это такое вещество, которое очищает все нагары, все, то есть все отложения, которые из двигателя. Я неоднократно заливал просто керосин, иногда помогало, потом бывало такое, что не помогало, заливал еще и химию. Так себе сделал вывод, что залили химию, проездили, еще заливаем керосинчика, 15 минут, сливаем, заливаем новое масло, и потом есть результат. Вот сейчас клиент проездил 200 километров, сейчас я наливаю керосина. Вот такой вот газ-керосин, розчинник, очищенный, склад. Так, какие-то нефтёвані, вуглеводы, алифтичный, малифтичный, неважно. Вот такой керосин.
200 миллилитров. Все. Заливаем. Заводим машину. Все. Теперь заводим машину на 10-15 минут. Я вам скажу, во всех этих промывках для двигателей содержится керосин. Так что можете сильно не напрягаться. Все, сейчас завожу машину, 15 минут, сливаю масло. После того, как сольем масло, заливаем новое. Залью новое. Значит, машину оставлю на улице, чтобы она остыла. И потом приду, заведу, покажу вам результаты. Так, масло слил, новое залил, новый фильтр, новый масляный, новый воздушный. Короче, заменил полностью фильтра, масла. С бензиновым немножко был нюанс. Ну, то такое. Значит, заводим, смотрим, что по компенсаторам. До этого просто не сообразил снять видео. В принципе, машина была горячая. Не так слышно их. Сейчас машина остыла, заводим. Слушаем, как она работает. Ну, короче, не видно. Ну, машина не нагретая. Ну, может, градусов 30 там, 40, может быть. Теперь слушаем, как работает. Значит, какой-то стук еще остался небольшой. Ну, походу, какой-то один надо будет менять. Но машина работает идеально. Она до сих пор работала как дизельная. На этом все. Кому было полезно видео, ставим лайки, пишем комментарии. Не забываем подписаться на канал и до новых встреч на моем канале.